Нет, ну поехали. Ну, слава богу, хоть не совсем хромой, чтоб я даже бегать не мог. Первый попавшийся дом это мой. Блять. YouTube не банит, это всего лишь на кривые модельки. Сука, идите нахуй. Бабка. Раскольников был бы рад. Ранец. Блять, ну зачем? Трусы хотя бы надень. Что-то. Привет. Отлично. Не, ну ранец-то давай повесим на спину. Круто выгляжу. О, жаровня, ключи от дома. Джинсовый шорт. Хотя не буду выглядеть как лох. И полосатую футболочку давай. Колготки не надо. Рви. Так, давай тряпку постираем, во-первых. Ну а во-вторых, что? Всю одежду постираем, да умоемся. Все, умылись. Пошли смотреть, что нам бабка здесь припрятала. Вот это. Стоп! У меня ж припасы, сумка. А вот ранец иди-ка нахер. Всю алкашку в сумку чисто. Вот это вот нам не надо. Алкашка в сумке, ура, все. Побежали. Кастрюлька, сковородка. Что это? Я выгляжу круто. Овсяночка. Кленовый сиропчик. Куча всего нашел. Крекеры кушай. Отлично. Морковка. Опять сироп. Горох. Отлично утоляет жажду. Обожаю горох. Что у нас тут? Бесполезный дом убежище, бабки и, похоже, внука, в котором они ни хера не делали. Обожаю. Это бери, вот это вот говно бери. Надеюсь, что экшона будет много. Стоп, собирательство вижу. Круто. Побежали. У нас буря. Ну как буря? Снежочек идет. Это же еще не буря. Стоп, модовая тачка. Модовая тачка. Разреши в себя сесть. Зажигалка, отлично. Пить хочет. А попить-то у меня нечего. Придется идти искать воду. Ну, конечно же. Здрасте. Я ваша тёся. Тихо. Стоп, что? А в чем прикол этого дома? Он весь залутан. Ну да, ну я понял. Не, ну может воду хоть оставили грабители. Вода прям таки плещет.
Кстати, мы бы где вообще? Мы далеко. Мы в жопе. В какой-то жопе заспавнились. Похоже. Пора бежать, короче. А чё ты устал? Давай беги, я тебе не ставил астматика. Ну чё? Здрасте. Сахар, шоколадка, сахар. Яблоко, грейпфрут. Вкусно. Чипсики, сухой завтрак. Чисто как будто бы зашел к своему другу и теперь обокрал его еду его. Что так лагает-то? Что? Окей, давай. Сумка-загребучка. Загребучка. В чем прикол? Большая походная сумка. У нее вроде снижение веса. А вот это вот уже хорошо. Вот это вот уже заманчиво, так сказать. Давай, клади все вот это вот к себе. Ничего не оставь, ничего. Отлично. Рви. И снотворное туда. Отличненько. Водяная штука. Ну раз тут окна-то вот так вот. Тут ведь должно что-то быть, хотя бы оружие какое-то, какое-никакое. Чтобы я не дрался ладошками. Бинтики. Бинтики. Все. И обезболивающее. Самое лучшее оружие в этой игре. Вантус. Чё мне? Им в жопе поковыряться да на голову зомбарю? Или чё, типа? Сука. Так, ну царапина-то это херня, по сути. Бурбоном давай дезинфицируемся. И опять-таки бурбоном дезинфицируемся и бинтик. По херне чисто. Здрасте. Вино. И все. Кто сейчас ставит себе полку с бухлом в спальне? Похоже, что только хозяева этого дома и так и делают. Кстати, уже снег наш усиливается. Буря усиливается. Это плохо. Машинка. Чуть не пропустил. Отдавай мне ключи, а я не взломщик. Нет, я электрик. Что это? Что это было? А, это проявление шизофрении. Круто. Что делать? Дом сгорел. Все херово. О! Грузовичок. Ну ты-то хоть должен завестись. Но не может ведь мне так вечно не вести. На модовые тачки. Может. Еще как может. Как показала эта практика. Давай, Стой, стой, стой. Ты ведь можешь себе позволить больше, чем этот самый горох. А именно кленовый сироп и много еще чего. Потому что тебе надо набирать вес. Бей. Ведь ты настоящий панк. Хой. А чай бинт давай. Пей водичку. Что ж, что еще? Ножичек.
Охереть. 38 килограммов веса могу вместить. Сколько же это лута? Так. Опять-таки модовая тачка. Что может пойти не так, чтобы не повезло мне на нее? Обстоятельства пока подсказывают, что ничего. Ну-с, проверим сейчас обстоятельства-то эти. Но ведь это не значит, что тут ключа не мог. Это мне хоть и нравится, но не очень. Бенза мало, поэтому... и багажника там нет, тем более. Фигово. Стоп, Жигуль. Это Жигуль. Родная Жигулька. Блок сигарет с ментолом. Ну давай. Спиртовушку. И все. Вот и весь Жигуль. Поэтому и не надо их покупать. Ладно, я шучу. Покупайте, кто хочет. О! Что нашел? Крутой нашел. Целых 23 килограмма на своей спине я несу. Это довольно-таки круто, знаете ли. А уже устал. А это не круто. Да что же за говнище-то невезучее? Дело херово. Я ж чуть инфаркт не словил, господи. Что это? Продуктовый магазин, перевод. Переводчик. Спасибо, переводчик. Но я и так знаю, что это продуктовый, и мне надо в нем согреться немножечко так. И закусочная. Чисто сходил, купил продукты и закусь. И пошел бухать. Закрой. Подожди. Что это? Фартук? Надевай. Чисто. Как будто бы шел готовить. Шел чисто готовка. А вот это вот мой антивирус, так сказать. Что у меня тут? Прям ганкейс есть. Да. Бери. Бери. Все. Ветчина. Огромный кусок ветчины, просто сожрать его. Что я сделал? Что я только что сделал, мне интересно. Зомби. Здрасте. Здрасте, господа зомби. Вы, конечно, молодцы, что тут стоите, но я недовольна этим. Протестирую сейчас мой супер-мега Вантус 3000. А вот бутылку ты возьми. И часики-то тоже. Давай, все, длинные джинсовые шорты. Чтобы не казаться геем. Идите нахер. Ёбаная жизнь. Что это за приколы со стороны игры-то? Эта машина кажется меньше меня. Да так и есть, что она и не для меня, потому что там ключей нет. Пить хочет. Чел хочет пить. Вот что ему попить? Горошек? Горошка уже нет. Так. Яблочко. Подожди.
Модовые тачки. Есть шанс, что одна из них будет рабочая, конечно же. Но он маленький. Ну что ж за говнище-то? Не везет мне на модовые тачки. О, еще одна Жигулька. Или что это? О, грузовичок. Вот это вот мне уже нравится. Это уже мне очень нравится, что тут грузовичок есть. А если он еще и с багажником, то это... Охереть, 500 килограмм. Это не ключи, к сожалению, валяются. Внутри ключей нету. Опа! А вот это нравится уже. Опа! Повеселимся сейчас. Просили веселье, так вот оно. Грузовичок. Можем за это отпраздновать и выпить вина. Аккуратненько. Аккуратненько. Короче, куда я вообще хочу? Я чуть не это самое. Так, куда мне надо это? По сути, базу я бы хотел сделать либо как в прошлый раз здесь, либо где-нибудь тут, либо вообще вот тут. Посмотрим все эти варианты. Печка, надеюсь, в грузовике отличная печка. Что это было? Приближение. Так, не, ну выезд на трассу это уже хорошо. Чтобы... Так. Сумка-загребучка. Повезло мне тебе найти по... Зелень. Зелень. Магазин зелени. А вот это вот они что-то не перевез... Да. Не перевели. Да. Что? Что происходит с зомбями? Ладно, я принял решение, я буду делать базу где-нибудь здесь. Потому что так безопаснее будет. Тяжелый урон. Да и тем более этот холод-то. Этот холод наталкивает на мысль, чтобы делать базу где-нибудь хотя бы уже. Вот здесь вот, например. Все, мы по сути приехали к моему дому. К моей базе. Конечно, до идеала базы ей еще очень далеко. Но вот, да. Извините, что, конечно, мой грузовичок закрывает обзор. Но так положено. Да, блядь. Не проще вот так сделать и потом еще и перелезть. Шиза. Это шиза. Если что, то это шизофрения. Так что таких моментов будет много. Я одно могу сказать. Закрываем все нахуй. Окей, все. KFC, бля. Подождите-ка. Кто по профессии? Электрик. Закрой туалет 100%. Выключи свет тут. Максимально обезопасиваем нашу базу. Делаем ее безопасной. Проще так сказать. Фермерство. Отлично.
слышь. Потерпи немного и поспишь. Как же полезны витамины. Да господи, я обожаю эти лестницы. Можно, в принципе, сделать вот так вот превьюшку. Все, вот это вот превью. И пить еще захотел еще. Я тут, наверное, ночь свою проведу первую. И вино пей. Не балуйся со светом, перегорит лампочка. Снотворное и мыло в основной инвентарь. Чтобы умыться и себе одежду почистить. Вот примерно вот так. А он уже сильно хочет спать. Ёбиная жизнь. Пора спадки, я думаю, уже 18:00 целых. Стоп. Надеюсь, что я не сдохну, приняв это снотворное. Подождем. Хотя бы 19. Все. А в чем прикол? Кстати, я уже могу сменить вот так вот грязные бинтики свои. Ну-ка. Бинтик остался, хорошо. А что у меня, кстати, на левом бедре? Царапинка. Отлично, с спиртовыми салфетками давай. И тряпка. Пора спатьки. Спадки. Сладко храпит чел. Сладко храпит. О, ничего не снилось, кажется. Ну ладно. Чисто встал в туалет ночью. Что это? Это зомби? Что это? Или это у меня уже шиза реально? Короче, не знаю, что это. Лапье. И в спальню. Так, что можно пожрать? Горошек. Скушай горошек, короче. И вот это вот посчитай. Рыцари зомби-апокалипсис. Постапокалипсис. Да выкинь. Так. Что поесть? Ой. Фу-то. Выпей снотворное. Не время так-то вставать. Тебе рано утром на работу, дядь. Все, пора спать в 5 утра. Чел, встань. Паника. Открываю входную дверь. Я даже посчитаю. Ну, можете тут остановить. Вот. Собственно говоря. А что он хочет? Тревога на взводе. А, я понял, это мод наш на кое-что. А именно на вот это. Извините меня за это, конечно. Вот, я буду коллекционировать это.
И бургер сожру теперь. Следующим будет бургер. Вот этот вот. Это там зомби, что ли? Нету зомби, в принципе. А, стоп, это ж наш дом. Наша база. Это ведь наша база теперь. Поэтому нам надо обезопасить ее. Вот таким вот образом. Нет, не так вот. Хотя все в спальне перетащу кое-что здесь. Потому что это будет единственное место безопасное, надеюсь. Единственное место, где я могу расслабиться. В своей спальне. Пока ко мне долбится толпа зомби. Вот. Сейчас краснодеревщик будет. Господи, приют, что ли? А, вот оно, краснодеревщик. Давай, сядь на землю. И качаем строительство. Отлично. Что у нас построено? Как много. А я же разбирать-то не могу ничего. Ну ладно. В принципе, на этом можно, думаю, закончить. Завтра планирую здесь обустраиваться и на вылазку. Кстати, куда на вылазку? Так. Во-первых, можно сюда будет съездить. Во-вторых, можно будет съездить вот сюда, вот военные городки. В-третьих, сюда вот куда-нибудь. В-четвертых, сюда. В-пятых, куда еще можно? Ну, в промзону, соответственно. Сюда куда-нибудь. И вот так вот. Есть шанс, что... Да. Ну, что ж, на этом можно заканчивать. Всем пока.